Всем привет! Сегодня тема у нас разведение костра зимой на природе. Бывают всякие в жизни ситуации, когда человеку нужно развести костер зимой. Ну, к примеру, вот у меня была ситуация давно, да, то есть я где-то около месяца жил в лесу. Но это была не зима, это была теплая осень. Вот. Готовил себе пищу на костре, купался такой в горной речке. Вот. То есть, там свои есть, конечно, особенности. Так хорошо ты не помоешь, конечно, как по теплой водой в ванне. Свои особенности есть. Вот, но интересное ощущение это дает. То есть, когда ты сливаешься с природой. Очень интересно. Так вот, допустим, вы оказались в такой ситуации, что вам нужно развести костер на природе, в лесу. У вас есть спички, либо зажигалка. Вот, можно добыть огонь и без спички, и без зажигалки. Но об этом не буду сегодня говорить. Этих способов, мне кажется, миллионы, их всем, большинство их, мне кажется, знает, кому нужно. То есть, прежде всего, чтобы развести костер, нужно осмотреться. То есть, где вы находитесь, есть ли ветер, то есть, что это за местность. Нужно сделать сначала, посмотреть, какие растут деревья. То есть, если вы в сосновом лесу, то там есть свои особенности разжигания костра, это будет сделать очень затруднительно. То есть, этот лапник, он больше подходит для сигнального костра. Проваливаюсь сейчас в снег. То есть сначала нужно заготовить дрова. Какие нужно заготавливать дрова? Вот смотрите, сейчас покажу деревья, да? Вот это дерево, то есть оно растет, оно молодое. И вот такие не нужно собирать веточки. То есть нужно собирать ветки и не с земли зимой, потому что в них очень много влаги. То есть нужно собирать ветки какие? Вот, смотрите. Вот мы видим, к примеру, там вот сзади меня дуб. И вот у него есть сухая ветка, к примеру. Вот такие веточки нам нужны. Вот. То есть она вот сейчас легко, видите, отломилась легко. Вот. Нам нужно сразу заготовить к костру. Немаловажно. Помимо вот веточек вот такой толщины, и сразу заготовить уже такие посерьезнее что-то. Вот, сейчас соберем вот таких веточек, вот таких. Видите, оно ломается сухо, вы это почувствуете. Видите, дерево сухое. Вот, и нам нужно будет найти еще для самого разведения костра веточки тонкие. То есть это вот самое главное. Тонкие сухие веточки. То есть я сейчас говорю о разведении костра, просто вот у вас нету там бумаги, чтобы быстрее все это разгорелось. Вот мы сейчас видим, да, вот складируем веточки вот сюда, бросаем. Вот. Вот телефончик неудачно звонит. Да. Забыл выключить. Собираем также вот такие веточки сухие. Вот такие вот пойдут. Видите, как они ломаются легко. Вот. Вот веточка сухая, она прям лежит. Вот такие веточки мы собираем. Когда собрали такие веточки. И нужны еще более тонкие веточки. Сейчас все покажу. То есть, что нужно еще сделать, это сделать площадку под костер. Сейчас все покажу тоже. То есть берем и снег. Вот если это нас, вот такое вот пространство сделали побольше. То есть в зависимости от цели, конечно, костра. Самая главная цель — это согреться, приготовить себе еду. Вторая цель. И если есть мокрая одежда, высушить одежду. То есть это можно сделать шесты для сушки одежды сырой. Там, может быть, вы там в реку где-то упали, там в горницу, все бывает. Опять же, повторюсь. Вот сделали вот такую яму. То есть желательно сделать яму, чтобы это уже была земля.
Ну, вот, допустим, вот у нас вот тут как будто земля. Вот, и сейчас я покажу, как все это делать, костерчик. Сначала накладываем веточек для основания костра. Ну, можно вот так вот наложить. Это не так важно. Вот у вас будут тут угли. Ну, вот так основание сделали небольшое. Вот, и здесь уже начинаем более мелкие веточки накладывать. Ну, сейчас покажу одной рукой. Так, ну и сейчас веточки потоньше найдем. Ну, вот эти вот идеально. Тоненькие, сухие. Ветра нету. Ну, может, одной рукой, конечно, не очень удобно, но ничего страшного. То есть я сейчас показываю просто разведение костра, ни на какую, ни на быстроту, вот, а просто вот развести. Опять же повторюсь, то есть у нас, допустим, что вот тут как будто у нас уже лежат дрова, то есть мы собрали для того, чтобы в костер подкладывать дальше дрова. Вот. Набрали, положили сверху вот таких мелких сучьев. Вот. И уже можно разжигать костер. Берем, к примеру, там спички. Вот, покажу одной рукой. То есть тут уже, ну, все просто. То есть в дровах по-любому, конечно, будет влага. Ну, вот. Поджигаем. И оно все разгорается. То есть вот костер уже горит. Дальше подкладывайте также сначала мелкие дровишки. Ну, такие вот мелкие, сухие. Вот такие мелкие сначала. Вот, подкладываете. Ну и как бы все. Костер у вас начинает гореть. Ну вот. Еще такой есть нюанс. Если спичек много, если их не надо экономить, тогда можно поджигать сразу 3 спичками. Потому что дрова влажные, и в зависимости от того, в каком вы районе находитесь, в каком районе нашей страны, то есть на Урале, на севере, там где угодно, то есть, соответственно, будет разная влага. И опять же, если вы находитесь в низине, ну, конечно, там будет еще больше влаги в дровах. Вот. Ну вот все, костер как бы горит. Сейчас здесь ветер. Вот. Ну, вот вкратце рассказал, как развести костер. И далее подкладывайте, например, если вы хотите что-то, чтобы был сильный жар, то ищите дрова березовые сучья. Это будет очень большой жар. Вот. Если хотите, чтобы просто горело, например, долго, то дубовые полено. Если вы хотите костер, чтобы он, если он вам нужен на долгий период времени, то уже это есть разные типы костра.
То есть там полно и колодец, и таежный, и что только нету. Но типа костров я думаю, что расскажу потом. Вот, то есть вот костер мы развели, подкладываем дальше там дрова в него уже, которые у вас как будто здесь уже приготовлено заранее. То есть ничего сложного в разведении костра зимой нет. Все как бы пояснил, объяснил. Вот. Всем желаю хороших путешествий, прогулок. Ну, не попадать, конечно, в такие опасные ситуации. Ну, это, к сожалению, есть, это бывает. Разные ситуации, где-то там, не буду углубляться в это, но все бывает. Может попасть и мужчина, и женщина. Ну, человек может и потеряться, и где-то от погони уходить там, и все может быть, одним словом. Всем желаю гармонии с собой, с природой. Самое главное, от этого будет здоровье. Вот, желаю вам также счастья, поразумления, вот, чтобы делали добрые дела, вот, и жили как бы в гармонии. Тогда все будет хорошо. Всем пока!